Ну, вы знаете, мед с глицерином и с лимоном – это классика. 1 лимон, 10 минут кипит целый. Срезаете попку в лимоне, сок выдавливаете, 2 столовых ложки глицерина и добавляете остальное до стаканчика, до 200 мл. Добавляйте мед, размешивайте и по пол чайной ложки 2-3 раза в день. А еще самый вкусный рецепт – это жженый сахар. Это вкус детства, запах детства. И нас так лечили, и мы своих детей так лечили, и вам советую. Раскаляете ложку с сахаром на горелке. Ну, мы на газовой горелке это делали, у нас другого не было. И сахар превращается в жженый сахар, коричневый. Только не ждите до черного. В это время сахароза, дисахарид, превращается в изомер. И совершенно другие свойства. И также и отхаркивающие, обволакивающие свойства. Но можно охладить, вылить эти капельки карамелизированного сахара на тарелочку, смазанную маслом, и отдельно рассасывать котленицей. Можно с лодочки слизывать, а можно тут же вылить воду, у вас будет коричневая вода, вкусная, приятная. Добавьте туда лимон, и даже если даже 1 капельку глицерина, а можно и просто пить коричневую водичку, вкусную, с лимончиком. Дети полюбят ваши. Или уж леденец сидят, или выпьют водичку. По четверть стаканчика, 3-4.